лучше за день позже. Я хочу бы прочитать стихотворение Куста Хитогурова «Я не поэт». Я не поэт, обольщенный мечтою, я не играю беспечно стихов. Смейся, пожалуй, над тем, что порою сердце мне шепчет в безмолвье ночном. Смейся, но только я каждое слово, прежде чем им поделиться с тобой, вымолил с болью у счастья былого и оросил непритворной слезой. Вот почему мои песни звучали многим, как звон поминального дня. Кто не изведал борьбы и печали, тот за других не страдает, любя.